Я никого не знаю. Я здесь когда-то работал. Ну, не мы же с вами разговаривали в прошлом году. Мы с вами разговаривали в прошлом году. Даже? Да. Я плохо вижу. Mm -hmm. А у меня еще операцию делали, я хотел mm -hmm. mm -hmm. И я думал, что я буду ее хорошо видеть. Когда я по mm -hmm. еще мало мало околная. холодно. Cool, в прошлом году статьи приносили на да, часы. на экскурсии. да? это нам. Ну, немножко где фотографии? А, вот это вот фотография. Ой, это нет, это галкин, а вот там вы. А. -а, -а, -а. Да, мы ну, повесили ну, фотографии нет. наших механиков, которые часы восстановили. Ага, ага. -а. Да. а это первая фотография, как я пришел ремонтировать фонд фондаксингу заролов. Да. Как раз я чертежами занимался. У меня много фотографий, и много Еще издание Думаю, как раз, когда мы пришли сюда У -у часы ремонтировать. 1984 год. А, да, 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 да. да, когда его ремонт проводили, вот эту фотографию тоже повесили. А, -а, -а, а, Чтобы экскурсию было удобнее проводить. Ну, правильно, да. И такие часы, которые якобы трусовым мы готовили, мы тоже поставили, отреставрировали. Нет, вот эти, это, нет, ли, нет, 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 нет понятно, по легенде, что они трусовы, поэтому решили их поставить. Трусов сделал вот часы, сделал а, часы. Да. И сделал да, настольные часы. И сделал настольные часы, за которые получил серебряную медаль. Больше ничего. Это не трусовские. Они там деньги музейные. Написано, что трусовские. Да? Да, по легенде. Но действительно говорят, что, скорее всего, Нет. механизм английский, по-моему, нам сказали. Да? Реставраторы, да. Так что, он только вот единственное, что у него, он сделал настольные часы и вот эти вот часы сделал. А так? Не знаю, я такие таких не не знаю, я 20 лет здесь работал. Не видели хостел? А? Не видели а? Нет, нет, это не они знаю. Они были в вы... плохом состоянии, отреставрированы сейчас, а были в плохом состоянии. Ну, понятно, Просто они сейчас как новенькие. Ой, как новенькие. Да, у Лег них легенда о том, что mm -hmm. они якобы изготовлены Алексеем Ивановичем Трусовым. Но, скорее всего, это неправда. Смотрели ну, механизм... И все, ну, вот, вот эти вот, говорят, э, куранты, копия московских часов. Я всю дорогу спорю, что нет, даже близко нет. Вот мы тоже самое говорим. Даже в момент спуска, механизм спуска здесь <свист> штифтовой, вот этот механизм. Штифтовой, а там анкерный спуск. <свист> разница. И там, артисты огромные. Это, по-моему, первыми купили в Англии, по-моему. И огромные часы везли на тысячи подводах. И так и и сейчас уже... Не на нескольких От... этажах размещаются. Вот. Те часы вот, большие. Там 8 человек обслуживает. Там колеса одни огромные. И здесь два три механизма все вместе сделаны. А там каждый механизм на отдельном, на, на особо на своем этаже. И как они куранты. И спуск шлифтовой, и спуск, а ангельный спуск. Большая разница. Поэтому нет. И вот у них вот недостаток был, который я вам рассказывал, что сделал, что вот эта минутная стрелка, она ходила под часовой стрелкой. Нигде вы часов в мире не увидите. Часы. Это вообще смешно, когда минутная стрелка ходит под часовой. Еще даже а, шутку задают. А сколько раз у этих часов минутная стрелка проходит а, под часовой стрелкой? но она никогда не будет проходить. А тут было сделано так. Вот и здесь э, втулка должна быть маленькая, а у вот этого большая, а тут наоборот здесь маленькая. И вот это смешно было. Татьяна Михайловна тогда была, она мне сказала, что ничего нельзя изменять. Я тут кое-что много хотел изменить. Но не требуется, что мол, я сказать, только можно изменить, где не видно. Ну, вот. Вот мне сильно не нравятся каждые часы. У них а, выход минутного вала, а здесь часового вала. И поэтому пришлось сделать, э, что часовая стрелка ходит в центр, в центр ходит. А минутная сверху. Вот такое дело. Но мне не дали. И только единственное, что я хотел бы изменил. Были арабские цифры, Mm -hmm. А когда я ремонтировал, я в не ходил и стариков спрашивал. Спрашивал, как, вот, какие часы знаете. И вот знали здесь на напротив часов жила, но ну, она в то время бабка, сейчас, наверное, уже нет ее. Я вот с ней встретил, за, встретил за как. Они, оказывается, с сестрой, там от дома обороны живут. Я пришел к сестре, и эта бабка сидит рядом. И раз сестра разговаривает, она знаешь, я часами занимаюсь. Она, ну как ваши часы? Я говорю, да все нормально, вот только вот не знаю, где узнать бы, какой циферблат был. Она говорит, я в детстве мы играли, вот здесь часы не, не шли, мы стояли, играли, наверх лазили. Здесь башня была сверху высокая, которая, ну, ладно, оторвался. Ну и она говорит, я говорю, ну а цифры-то какие? Она говорит, ну я грамотная, не знаю, но были палочки и крестики. Ну понятно. И вот... Я фамилию забыл, звать забыл уже научный сотрудник старший. Мы с ней поехали на английский поселок, где э, какая-то института или там кто, офицеров, э, милиционеров готовят, полиции готовят. Ну, туда приехали этого товарища нашли, и он нам дает фотографии в вот, эту вот, самую инструкцию. Ну и э, они взяли у нас какой-то там фонд который ценной улицы. Бумагу, и, эту брошюру, и поменялись, поменялись и там, когда начинаешь смотреть на фотографию, на вот сфотографированный этот вход центральный и человек стоит на вот, самом на крыльце и значит когда глянешь, э, эти самые римские буквы, цифры и а потом начинаешь присматриваться, ничего такого, а вот таким образом я и пошел. Вот Татьяна Михайловна пришел, я говорю, Татьяна Михайловна, часы старинные в Москве, на римские цифры, эти тоже должны быть римские, а не арабские. Ну и вот таким образом я сделал арабскими, а циферблат я просил убавить сразу, потому что он на фронтоне стоит, снегом заваливает. Ну, так нельзя, наверное, ну так и делали. А сейчас вот молодцом шел Ну, копию моих, моего моего глаза сделали. Вот, кстати, где он есть сверхлаза? А, в фондах лежит наш. На фонда? церкви, возможно. Ага. То он может уйти, потому что он сделал, я сделал.